Шум и звон в ушах – актуальная проблема, касающаяся и молодежи, и пожилых людей. Что с этим делать, давайте разбираться. Первое – обратиться к лор-врачу. Обязательно проверить слух. В случае, если снижение слуха обнаружится, мы с вами выберем слуховые аппараты. В современном слухопротезировании в слуховых аппаратах можно настроить программу, которая будет помогать вам реабилитировать ваш шум в ушах. Даже когда вы снимаете слуховые аппараты перед сном, ваш головной мозг уже научится не обращать внимания на ваш внутренний звон и шум в ушах. Поэтому, если вы обнаружили у себя такую проблему, обязательно обратитесь за помощью, и мы с вами вместе ее решим.